Здравствуйте, друзья! С вами Лара Володина. И мой крик души на сегодня об одном песике. Вы все знаете, что якутские собаки особенные и самые лучшие – это если коротко. Их много таких особенных, а также много тех, кто нуждается в спасении. Зимой это были тощие и порванные, а сейчас все на паузе, и я тоже вся в собаках. Не могу, некуда, не на что. Поэтому мой крик души только об одной истории. Большим собакам, как мы знаем, не повезло дважды. За то, что они родились, и за то, что они родились большими. А это лорд. А это такой красивый пес. Такой хороший. Лорд. Вот такой. Замечательный. Тоже ждет своего хозяина. Давай лапу, давай лапу. Давай быстро лапу. Давай. Кормить такого только деньги на ветер. Да, жил и пережил зиму, но по какой-то причине пересадили его в вольер. Вот здесь для меня много вопросов без ответов. Зачем? Или в каких случаях большую беспроблемную собаку пересаживают в вольер к другим? Зачем? Это лорд. Это лорд красавец. Здравствуй, здравствуй, лорд. Здравствуй. Здравствуй, хороший. 3Б. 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 Вот этого как зовут? Барон. Барон, а что у тебя с лапкой? О, у барона лапка болит. Хромает. А это тот, который сидел там первый, да? Так, я его звала лорд. А почему у него лапки болят, а? У него даже обе болят. Лорд, он же сидел на будке. А почему его с будки убрали, не знаешь? А, потому что на пристрой никто не берет. Вот, друзья мои, вот я нашла сейчас лорда. Лорд, барон. Я вам покажу давнишние фотографии, он уже больше года здесь. И вот сейчас он с больной лапой. И подрали, потому что новенький пришел. Вот здесь такие большущие, высоченные. Значит так, 3Б. Вот он, лорд. Вот такой. Лорд, ты меня помнишь, а? Лорд. Типа хватит ему жить, все равно никому не нужен, пусть порвут охотничьи сильные лайки. Или нужна была будка для другой собаки? У меня нет ответов. Я не знаю, сколько он просидел в вольере. Видимо, недавно. Ведь в вольер сажают, не думая абы кого и абы с кем. Собак, несовместимых друг с другом. Это мы на передержках 100 раз взвесим, кто с кем может жить, а кого ни в коем случае нельзя с кем-то объединять. Вот и этот песик попал в ППЖ давно. То ли с зимы, то ли год сидит там. Сидел у будки на цепи отдельно, не в вольере, и это было его счастьем. Он имел возможность обнять редкого, мимо проходящего доброго человека, ведь не каждый там человек позволит поставить на него свои лапы. Имел возможность подать лапу и дождаться прикасания человека. Всем своим молчаливым видом показывал, как хочет к человеку, и очень тянулся. Но он же большой, а значит, никому не нужный, да еще и добрый, охранник никакой. Я показала вам, каким он был недавно и каким он выглядит сейчас. Смотрите сами. В вольере сидит с другими кобелями. Это вообще недопустимо. Тем более у больших собак. Они зачастую доминанты и охраняют свою территорию, тем более кобели. И к ним подсадили добряка, тоже кобеля. Конечно же, драки неизбежны. И лорд поплатился за свою доброту. Он искусан, он еле ходит, ноги опухшие, прокусы в мягких тканях, гной, кровь, температура 40. Как я могла его не забрать? Привет! Чего, мой хороший? А? Что у тебя там? Ну, привет, иди сюда. Лапа-то у него пухшая какая, смотри, передняя. Мама дорогая, он на переднюю, получается, хромает, да? Задняя нормально? Да, задняя нормально. У тебя с передней, я думала, у тебя задние лапки. Ты мой маленький.
Сейчас поедем в больничку, поедем, да, поедем. Ведь мы знаем по Гамлету, что это такое, помните? Это заражение, некроз и смерть. Выживет ли он, успели ли мы, покажут вот эти дни. А сейчас нам нужна ваша помощь. Начали лечение, дренажи, уколы, капельницы. Он большой молодец, он терпит все манипуляции врачей. Он очень терпеливый. Стационара нет. Будка, солома, передержка – все стоит денег. Помогите, пожалуйста, лорду. Одновременно ищем пассажира до Москвы. Нужна помощь и в оплате доставки переноски туда, в Якутск. И тоже нужны деньги. Не входили в мои планы такие проблемы, но я понимала, если за год его здорового никто не выбрал, то сейчас-то кто возьмет, если не я. Друзья, помогите, пожалуйста, лорду. Ему каждый день нужны поездки в клинику. Промывания, процедуры, обработки, уколы. Без нас ему не справиться, без нас ему не выжить.